Так, приветствую вас на моем видеоканале Тьмака. Вот сегодня мы решили отрегулировать реечку и сделать спецключи. Всем привет! Значит, мы до этого съездили за Бежецк на рыбалку с тестем. Вот, и там ужасно плохая дорога была. И рулевую реечку, которая, видимо, была отрегулирована, так скажем, на тоненького, вот, дала себе в дороге знать. Съездил сейчас с семьей на юг. Сколько? 1500 туда, 1500 обратно отмахал на машине, на своей семерочке. И там где-то 120 километров по побережью намотал. В Должанскую ездили, в Азов. Вот. И там по плохой дороге тоже поездил, и появился небольшой люфтик в руле. Руль стал таким валким. И появились при развороте руля, когда выворачиваешь, да, полностью градусы, появился небольшой стук. То есть ну, щелчки типа, да? Щелчки, стук такой какой-то, да, что-то такое среднее, непонятно. И я позвонил тестю в Тверь, оттуда с юга. Вот, Мне? Да, и тесть мне сразу поставил диагноз, это рулевая гатрейка, появился люфт. Вот, значит, после того, как приехал сюда домой, в Тверь, съездил к нашему официальному дилеру, потому что машина на гарантии. Загнали они мне эту машину, ну сколько, часа, наверное, где-то 2 продержали. Осмотрели всю подвеску, все хорошо, говорит, все нормально. Но, говорит, к рулевой рейке, говорит, подобраться не можем. У нас нету специальных никаких ключей, мы не можем, мы не знаем, мы не умеем. Надо снимать там тягу поперечевой устойчивости. И понеслась. В общем, они сказали, что нужно полмашины разобрать. Услуга эта платная, это 1300 за час. Плюс, если снять все вот эти прибамбахи, ну, часов 4-5, наверное, точно выйдет. Тут посчитайте, сколько денег они бы с меня сняли бы. Хотя машина на гарантии, повторяюсь. А регулировка, рейки в частности, она не входит в гарантию. Это типа все за твой счет. Я говорю, ребята, говорю, спасибо. Я говорю, мы как-нибудь сами с тестем сделали ключи. Вот, и сейчас увидите, что у нас получилось с этого. Да, я тебе это перебью немножко. Ты говорила, что какой дедок выходил, тебе не сказала, что рейка. Сказала пружина, говорить, да? Что пружина, эта пружина поворачивается, она может щелкать, все прочее. Ну, В общем, делали все для того, чтобы меня просто не взять и отфутболить, не отфутболить, конечно. Хотя машина на гарантии, я их обслуживаю, специалист. меняю масло, фильтра у них, все как положено. У меня год без забот вообще подключен. Это вот Черри делает программу. Они мне поменяли масло, фильтр уже 2 раза, и салонный фильтр поменяли, угольный хороший поставили. И все делается бесплатно. Компания вот Черри насчет своих клиентов делает все максимально, чтобы было классно. Но вот непосредственно официальный дилер делает все для того, чтобы было не классно. Вот давайте... нету ключей, тем более на семерке, видишь, столкнулись. Машину новую ключи, никто да. это не делал. Пятерку они там делали, говорит, тоже намучились с ней. А семерку типа мы не делали, мы не знаем, как делать. Вот приезжайте позже, будем полмашины разбирать. Я говорю, ну спасибо. Вот, так что... Для спецключа купили вот такую вот голову. Вот нашли только ту вот ударную на 38 миллиметров. Это для Тига 7. Вот, для регулировки рулевой рейки. Мы посмотрим, может быть, придется вот здесь обтачивать толщину. Вот, там место только-только. Вот, и отрезаем. Отрезаем ровно вот 20 миллиметров. То есть вот с такой вот головы. Лучше, конечно, бы не 6-гранную надо, а 12-гранную. Но какой нашли. Это стоит 300 с лишним. 12-гранная с Питера можно выписать было 700 с лишним. Плюс доставка. В общем, в 1000 рублей бы обошлась бы 12-гранная. Просто 6-гранная, она определенные места. То есть не приваришь сюда пластинку, рычаг. Вот, прут или это... Или же это пластинку. Вот. То есть 12-гранный встает, как говорится, по чуть-чуть. Вот, по граням. Вот. Ну, какая есть. Будем-то использовать 6-гранную. Ну вот, вначале отрезали кольцо. 19-18 миллиметров получилось. Большое. Вот. Хорошо, вот и есть запас большой. Вот, а здесь вот 7 миллиметров чисто получится. То есть нужно тоненькое колечко, потому что там все мешается. Вот, и придется, наверное, вот так вот все-таки срезать, уменьшать диаметр вот этого круга, уменьшать диаметр, потому что не позволяет, там и балка внизу мешает, и сбоку корпус мешает сам речный. Будем мы сейчас вот из этого мастерить. То есть 7 миллиметров шириной кольцо отрезаю. Ну и все, мужики, отрезали кольцо. Вот. Получилось где-то 6,5.
Придется теперь его диаметр, как я говорил, уменьшать. Да, отвернули родную гайку с рейки. Вот. Резьбу замерили. Похоже, что полторашка. Хоть здесь пару виточков всего, но вышли на полторашку. Вот. Внутренний диаметр, ну, здесь 31,5. Ну, то есть там не подобраться на рейке. Штанги циркулем залезали, не подобраться. Места вообще практически нету. Невозможно. Из-за этого и в сервисе они, как говорится, всеми путями и правдами и неправдами не хотели рейку регулировать. Открестились. Открестились. Сказали, да. У нас нет ключа такого. Да, то есть могут что сделать, как и я читал в интернете, взять эту гайку, как говорится, упереться зубилом, вот, или заточенной арматуринкой и отвернуть ее. То есть не доверяйте никому. В сервис приезжаете, сразу говорите, чем будете отворачивать. Если нечем, все, разворачивайте, уезжайте, потому что вам там фига вертит. Вот. То есть будем сейчас вот это вот обтачивать. Обтачивать, чтобы туда вошло. То есть снизу мешает балка, хоть там и отверстие есть, но все равно будет мешать. Вот, да. Вот, на 38. Вот, то есть можно будет снять половину. Снять, чтобы не мешало сбоку корпус рейки. И снизу балка, чтобы не мешала. А здесь... Посмотрим, может быть, да? Типа что-то, шпилечки такой приварим. Что-то приварим. Не такое уж большое усилие. Смысл в чем? Гайка, она когда закрутилась, ты ее вставил, да, она только в определенном положении всегда фиксируется. С одной стороны, где-нибудь найдем удобное положение. Ее надо только маленько сорвать и также ее затянуть. Все. Да, опытным путем. Там и надо всего, может быть, вот, я не знаю, сколько там, четверть оборот, даже меньше, наверное. Вот, Иваныч, да, вон, сделали крыкалыку. Да. Также ее вставили, немножко ударил, надо ее для того, чтобы маленько был удар. Зажать, в общем. Ее также открутил и точно так же немножечко ее ударом прикрутил. Трение, чтобы было. Ну, я не знаю, такая гайка существует вообще. А мы ее по каталогу посмотрим, закажем. Купите ее, да. Так будет, есть такая. Про запас ее взять. Если снимать, то самое главное еще ВДшкой попользуйтесь, попшикайте немножко и нормально. Проникает. То есть будем делать вот эту сталь, конечно, здесь прекрасная. Да, хорошая. Вот ударная головка. Вот, для пневмоинструмента. Так что вот так, ты будем обтачивать. Который на 19, ключ на 19. Да, ну и сейчас покажем, да, и внутренний. Давай, принеси его. Где он? Ключ на 19. Да, ключ на 19 мы сделали, что внутренний регулирующий, который. Там все очень просто. Да, просто вот арматурина и приварена гайка. Просто обыкновенная гайка приварена на 19. Вот, и прекрасно с арматуриной. По месту. Да, даже можно ей, как говорится, то есть вы выбрать столько, чтобы когда заворачиваете даже центральным регулировочным болтом, у вас и заворачивается, и вот это подтягивается. Можно и таким путем пойти. Ну, давай как вариант. Давай по месту покажем, как ей работать. Покажем все, как между сейчас сделаем, когда вот это примерим. Вот, и будем сейчас обтачивать. Ну вот тут рейка, видите? Да, совсем я не знаю, как мне планшетник не подсунут. Вот, хорошо. Да, вот слева корпус и гайка. И вот не подсунуть ни ключ, ничего. Мы делали, как говорится, почти тонкое, как шайба. Не знаю, там буквально, может быть, не знаю, 2 миллиметра. И то, наверное, когда поворачиваешься ребром, наверное, не получится, наверное, впритык. То есть отворачиваетесь только сбоку. Вот. А сбоку это типа рожкового ключ брать. То есть голова сюда не влезет. Я не знаю, какую надо голову, это в миллиметр, наверное, толщиной, чтобы стенки, чтобы крутануть. И то неизвестно, влезет или нет. Так что сейчас будем отрезать. Сейчас покажу, что. То есть не будем использовать вот эту вот промежуток между гайкой и левым корпусом рейки. Самой использовать не будем. То есть отрежем. Ну, наверное, и все. Сейчас пойдем делать. Так что вот так вот расположено. Вот, не знаю, планшетник мне не запихать туда, не знаю, как показать вам. Вот снизу в балке в этой есть ниша тоже небольшая, а вот слева совсем нет, засвечиваешь мне немножко, вот так вот. То есть, вот, да. Ага. Вот она. То есть очень скверно сделано. Не знаю, как это действительно зубилом срубают. Ну а зубилом срубишь гайку. 1-2 раза и лопнет она. Ну вот эта гайка совсем сточили, оставили здесь, сколько здесь, миллиметра 3, наверное, да? Да, 3,5. Ну, вот, и то одну грань точно убирать вот так надо. Нет, вот эту срезать и вот эту. Ну, я имею в виду, потому что здесь закругление. Одну грань вот эту будем отсекать. Да. И чтобы не раздвинулось, будем делать вот так вот контроллер.
приварим, чтобы гайка там небольшая всего. На хлестик. Как раз Вот, он чтобы не будет. одевалась и в то же время не разгибалась. Да. То есть, И сюда вот. да, и ну а сюда сюда вот. что-нибудь придумаем, да, Да. чтобы угла хватило Да, тут зажать. надо ее Да. буквально чуть-чуть сдвинуть и обратно все. То есть даже трубчатые ключи вряд ли, наверное, сюда войдут, потому что стенки это. Вот электродик двоечку приготовил. Да. То есть сейчас приварим и потом отрежу. Да, и все. Вот. А рожковый ключ, рожкового можно закрутить, но его как бы не хватает. Вот так приварили кусочки электрода, кондуктор, чтобы не разгибались усы. А вот эту часть я сейчас всю вот так срежу, чтобы корпусу не мешало. Ну вот, гайку мы ключ, то есть обрезали и вот приварили, вот как говорится, кондуктор. То есть, чтобы не разгибались вот эти грани, усы. Вот. И там место ограничено, то есть надо найти место, чтобы вот приварить вот этот вот рычаг, за что будете поворачивать. Там довернуть надо совсем чуть-чуть, Леш, сколько там? Гайку от руки, когда да, закручиваешь, все, она у тебя плотно. И она в натяг, и там нужно пару миллиметров 5 дать, и все, чуть-чуть больше и не все. будет. Точно так же ты 5 миллиметров этих и скидываешь обратно. То есть надо посмотреть, у кого как завернута гайка по максимуму, чтобы потом под нее приварить этот рычаг. Иначе вам не хватит места. Здесь вы можете в корпус уже упираться, в редуктор сам. Вот. То есть только так, чтобы вот это место, чтобы довернуть, чтобы не упиралось. Ну и все, теперь ручку приварим и все. Ну вот, все, изготовили вот эти спецключи, два. Их надо, они в паре работают. Один вот эта вот гайка, как я говорил уже до этого, арматурина, и на 19 гаечка приварена. Вот. Покрашена, облагорожена. Вот. А основной вот этот ключ, это который гайка затягивающая, контрогающая. Вот так вот сделали, и как говорится, из того, что было. Вот только такой конфигурации может влезть. Либо снимайте рейку, потому что очень тяжело. Можно рожковым, до этого у нас было сделано. До этого было сделано вот такой вот. Угу. Тоже вот и с загибами, потому что места мало, и вот обтачивали все. Везде, здесь толстый, да. Везде. И 2 грани всего. Да, и 2 грани. Ну, можно, как вариант. Пробовали, да. Да. Ну, вот этот тот, конечно, супер. Вот и в сервис может взять за основу. Пускай делают вот такие. Вот. Ну, а как донор, мы, как говорил, вот с такой вот бомбинистой головкой. Угу. Вот. Сколько здесь дюймовый это квадрат. Вот, конечно, и пришлось помучиться. Вот, отрезать, как я говорил, это ключ здесь, вот это для ключа 7 миллиметров получился. Вот он. Вот, представляете? Насколько уменьшили. Да, насколько-то уменьшили. Вот. Ну, теперь вот, да, и вот, как говорится, осенило, чтобы не разгибалось, сделать перемычку. Просто все гениально просто. Вот, сделай перемычку, он теперь усиленный ключ. А без перемычки, конечно, разогнулось бы. Вот, то есть хорошее решение. Вот, можете взять на вооружение. Вот, кто если что будет делать своими руками. Вот. А в сервисе, повторяюсь, в сервисе нет ключей таких. Вот, по крайней мере, на Тига 7. Здесь особенно. Я смотрел ролики в интернете. Вот. Там доступ другой совсем, размер другой. Вот. Здесь вот на 38 нужен и на 19 внутренний регулирующий. Ну что, пошли посмотрим, вот. Теперь в действии. Да, теперь вот сейчас будем покажем, как в деле все это работает, как одевается. Ну чего? Ну вот. Видно? Вот она гайка. Да, вот внутренний на 19 и наружный. Не знаю, хорошо видно или нет. От планшетника отказался, снимаю телефоном. Угу, так и видно. Вот. Вот вставляете ключ между двух трубок. Не видно, да? Все. Все, вот одели ключ. Вот, все, одел, вот он. Все, да, и заворачиваем. Да, а тем, Леша, это центральным. Так, центральным теперь. Центральным. Это для того, чтобы... Это контрогающий, да. Вниз затянул,
кверху для того, чтобы раскрутить. А вот здесь вот такая Подожди, вот. Не знаю, видно Видно? будет, что там вот. Видите, как там перемычка на ключе. Вот. А место слева вот блестит. Это корпус редуктора самой рейки. Там места практически нету. Ну вот и хитрость какая. Да, Вот и вот здесь теперь трубок. между трубками вставляете и как раз вставляете вот туда на 19. Да. Ключ, когда Всё. открутил, отконтрогаил, мы его тихонечко раз и положили. Дальше теперь уже идем, вставили. Вот видите, между этой трубочкой и этой вставили, очень важно, видите, и сквозной проход. И ничего не мешает, И самое ничего главное. не мешает, Да. все хорошо. А теперь мы там, да, если надо, мы там подтягиваем, если не надо, мы расслабляем и начинаем производить регулировку вот за эту ручку. Все очень просто. Тут дело все в градусах, буквально 15-20 градусов происходит регулировка. Все. Мы сейчас вот уже все отрегулировали, сейчас машину сгоняем и смотрим, насколько у нас получилось отрегулировать рейку. Все, чтобы убрать люфт и стуки дополнительные, которые были до этого. И вот видите, мы уже меточку сделали. Ключку беру. Видно, там меточку сделали на гайке черненьким фломастером. Это все. Сейчас мы сделали такую регулировку. Теперь будем понимать, надо нам еще дотянуть ее или надо немножечко, наоборот, расслабить, чтобы нам понимать, на сколько градусов отклонение должно быть влево или вправо. Если сделаете все и затянете, и потом начнете дорегулировать, вы уже не поймете, насколько нужно двигать, в какую сторону. А тут есть метка. Обязательно ставьте метку перед тем, что-то делать. Даже когда изначально откручиваете, поставили метку, вы отрегулировали, сделали метку, окончательно ту стерли, и теперь съезжаете и смотрите, насколько машина хорошо работает. И если понадобится, меточка вам уже будет показывать. Да, ну и сразу ожидать, что с первого раза Сразу не вряд ли получится. Да, не получится. Придется 2-3 раза, может быть, ездить, Здесь, чтобы руль возвращался. Да. Во-первых, чтобы свободно руль возвращался. И здесь нужно понять, есть такое некое окошечко такое, там пружиночка внутри стоит. И нужно понимать, насколько оно усилие дает. Насколько можно подтянуть или расслабить наоборот. Ну, на этом, наверное, и все. Да, в принципе. Наши, да. Самое главное, все, ключи вы видели. Сделали сами, ничего не откручивали. Без ключей лучше не лезьте и это, и, как говорится, и не делайте. Да. Вот сейчас ключик достанем мы его. Ну, на этом и все, наверное. Это спасибо всем за просмотр. Пишите в комментариях, ответим. Вот. До свидания.